Всем доброго утра. Смотрите, какой у нас каминчик горящий. Прямо как настоящий. Прикольно смотрится. Мальчишки ждут чаек. Кстати, Леша вчера начал горку делать и не успел доделать, его на работу вызвали. В общем, тут осталось ему сделать бортики, лестницу и там заколотить. И все, мальчишек горка будет. Сходила в магазин, купила средства для мытья посуды. Тёма у нас любопытный. Лук взяла, вчера, ходила, лука не было, привезли поздно, уже не пошла. Конфетки взяла такие, молоко и яблочки ребятишкам взяла. Так, зашла еще на почту и забрала посылочки. Мы там заказывали с Лешей. Сейчас открою и покажу вам. Села у меня камера, так что сниму на телефон сейчас. Первая посылка пришла для меня. Это фирма Космопрофи. Там я заказываю, ну и вообще покупаю гели для ногтей. Здесь заказала этот раз гели, акригели. И вот такую вот фрезу. Такая фреза. Вот такой гель-лак, кошачий глаз. Открою, покажу цвет. Вот такой вот оттеночек. Кстати, он такой оранжевый, на камеру он немного другой оттенок. И нужно использовать магнит, тогда получится блик. Взяла вот такой вот акригель. Здесь два оттенка. Один вот такой вот. Он сейчас застыл, потому что на улице холодно было. Вот так вскрыла посмотреть, что тот не тот пришел. Так, и второй вот такой. Ну, давай, открывайся. Ой, вот такой вот более розовенький. Такие вот два оттеночка. И еще одна пришла нам посылочка. Это наша ключница. Мы заказывали. Смотрите, какая она классненькая. Дом семьи Сергушко. Просили изменить рисунок немного. Здесь была мама, папа, сын и дочь. Мы попросили сделать мальчишек и добавить еще одно, чтобы было похоже на нашу семью. Такой дом здесь, такая вот как папа, мама, да, дома. Балкончик такой получается. И вот такие вот крючочки, чтобы можно было вешать ключики. Ну и сюда что-то складывать, как коробочка. Вообще упаковано было все так. Я кое-как это все распаковала. И в пленку, и скотчем кое-как. Вот они расстелили эту пупырчатую. Кстати, такая прикольная. Я по ней прошлась. Вот эти пузырьки, как массаж. Так лопается классно под ногами. Привет, Артем. Как твои дела? Все. Леша сейчас будет зашлифовывать шкаф. И наконец-то я его покрашу, и мы перевешиваем вещи. Все, Леша шкаф зашлифовал. Я его уже покрасила. Будет он у нас беленький. Тут все покрасила. Тёмочка сейчас спит. Кстати, Леша поехал сейчас к своей маме, там помочь нужно. И потом приедет, будет оббивать уже ДВП. А тут вот изнутри шкафчик. И потом я уже буду свешивать сюда все вещи. Сейчас они пока валяются у нас в спальне. Я тут прибираюсь, обувь надо все расставить. В общем, Тёмочка уснул в коляске у нас.
Поехали в гости к маме. Съездим, давно не были уже. Все закрыто? Мама, дай я позвоню. Я же уже нажала. Мама, что ты его? А? Привет. Наверное, Ольга свежо приехала. Конечно. Давно же нас не было. Пора бы уже. Она, кстати, тебе сейчас звонит. А, да? А где у меня телефон? А, у меня телефон где? В сумке? Телефон с меня заблокирован. Мегафон? Телефон звонит. Не, мегафон-то это. А на мегафон звонила. А он, я это, Попытка неудачна. по-моему, в сумку Дозвона. положила. Не помню. Пойдем. О, вытащили все. Коля, мы не вовремя. Ой, Да, нифига у у нас вас тут ремонт тут. полным ходом. Привет. Ого-го, Ого, юшки, ого, да, приедем. это мы вовремя приехали. Помогать будете? Кого? А что, вместо раздвижного кресла пуфик будет стоять? Пока, да? Видишь, какой экран. Одних бабушку с дедушкой попроведывали, пошли к другим. Давай, топай. Тёма, ждите-ка. Давай ручку. Ну, тут скользко. На улице, кстати, холодно. Сколько градусов, интересно. Василий. Стоп. Стоп. Иди, заходи, бегом. Бегом, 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 опа! Опа! Садись. Дед, спокойной ночи, да? Сына, маши пока. Спокойной ночи, да, ему? У нас синий куда-то делся. Ты же его тогда таскал к глубину. Так это я Вместе с моим. приволок. Вместе с моим. Я потом приволок, мы тут свет включали. Что, Тёма? Он что, в баню не идет? А Костя что, оделся уже? Да, он на улице. Что, с ума сошел? Что думаешь, что забыл? Все, мы уже приехали домой. Тёма тут пошел погулять маленько перед сном. Да, сына? Что-то не хочет домой заходить. А? В домашнюю переодень. Есть желтая у тебя. Так, давайте. Костя, упадешь? Мальчишки пошли за дровами. Ой, что холодно на улице. Холодно. Кто там у тебя? Снежок. Снег. Сейчас погуляешь, спать хорошо будет, да? В комнате лежит. У вас, папа, шкаф-то не доделал же еще. Ты что, когда шкаф-то доделаешь? Мне вещь-то свешать надо, они же валяются у нас. А что делать? Оббить внутри не надо. Шкребки смотрел, шкребки. А, дорогие. Не 500 рублей. Широко. Нам пихло нам. Ну ты напихло вот это. Шкребок, лопатка, с ручкой напихло. Ух ты, снежок. Пойдем домой. Артем, домой пойдем? Снег, кидай вверх. Оп. О, снежок. Ух. Пойдем, Тёма. Бам. Пойдем домой. Артема, пойдем домой. Тёма, шкаф делай. Пойдем смотреть, как папа шкаф будет доделать. На ночь глядя. Домой пойдем. Ах ты так! Ну лови тогда снежок тебе. Оп. Ай, боюсь, боюсь. Ах ты жук. Сейчас догонит маму.
Давай ручку. Какой хитрый, а? Не хочет домой идти. Догоню тебя, догоню. Попался. Артема, не ходи туда. Там, видишь, доски лежат. Сына. Артема, вот тут иди. Артем, вот тут. Там доски мешают. Аккуратно, не бейтесь. Не сходили сегодня днем гулять? Вот теперь скажи, мама, мерзнет, да? Ты что мне прямо в лицо-то кинул, Тёма? Да? Каждый занялся своим делом. Мальчишки тут уроки делают. Леша шкаф доделывает. Ну, а Тёмочка, как всегда, художеством своим занимается. Скоро, наверное, Тёмка, твои картины продавать будем. Художник. Отдай, мне нету. Хватает, да? Нет. Да. Тут наша мама дала, моя мама дала нам картину. У них висела она в доме, но так как сейчас повешать ей некуда ее, она дала нам. Такая вот большая вот картина. Она купила обои, и оказалось, что много. 3 рулона она взяла, использовала 1,5. В общем, дала нам обои такие вот. Куда, говорит, мне их? Я их все равно, говорит, никуда уже не поклею. Что, говорит, будет стоять, так что мы забрали. И заехали к Лешиной маме, что мы сегодня как эти, поберушки какие-то. Тёмочка, не надо рисовать на картине. Это уже готовая картина. А ты, пожалуйста, иди на своем листочке рисуй. Кисточку вытащи изо рта. Кисточка. Не надо красить. Тут ничего. Камера. Ты такой чумас у меня. Ой. Мам. Так, и заехали к Лешиной маме еще. Им отдали такие вот большие шары. Но так как у нас на улице есть огромная елка, которую я мечтаю нарядить. Вот нам отдали вот эти шарики. Я надеюсь, что мы нарядим ее в этом году. Хоть маленько, Артемочка, упадешь. Вот таких вот 4 больших шара. Красных. 4 штучки. Ну и здесь такие средненькие. Это Вова себе на елочку взял. Так, где она? Это тоже Вова себе взял. Артема не надо там ничего красить. Это нам на каминчик пойдет. Ой, Артемушка, сыночек мой. Камин поставим. Так, и вот такие вот еще шарики тоже на улицу повешаем на большую елку. Это тоже забери там, укрась свою елочку. Я потом покажу, как ты украсила. Ну, будем еще сами доделывать. Я мальчишкам говорю, делайте эти елочные игрушки, говорю, большие повешаем потом на елочку, да? Ой, Артема, иди, пожалуйста, на листочке рисуй. Ты что делаешь-то? Ты зачем себя-то красишь? А, сына? Артем, где листочек? Это мой маленький индеец. Такие вот картиночки с елочками маленькими. Для украшения куда-нибудь в доме поставим.
А еще Лешина сестра попросила сделать им такой же камин. Так что надо ей купить гипсокартон и бруски. И будем делать вместе каминчик. Вот такие вот у нас сегодня дела. Вы сделали уроки? А что ходим? Надо составить текст. На английском? А на каком? Русском. И что? Сложно. Можно Так составьте. Вова, уроки сначала сделайте, пожалуйста, а потом все остальное. Хорошо? Вот так. Папа учит мальчишек чистить картошку. Решил приготовить ужин. Жарить сало с картошкой. Ты не концом режь, а вот этим краем тебе легче. На печке жарим, потому что печка топится у нас, чтобы электричество зря не жечь, потому что напряжения мало у нас. Тут жарится сало. Вот так вот берешь. Ножик поставил, да, идет. Что, Костя, удобная вообще чисткой? Надо еще одну купить. А нож неудобный, у нас большие что-то ножи-то все. Маленьких нет. Вова, сколько потек? А где, кстати, тот с оранжевой ручкой у нас был? Так он такой же длинный. Он не длинный. Он длинный чуть-чуть, короче, у него все равно не хватит. А, он вот он. У него стоит. пальцем не хватает картошку зажать. Да. Это маленькие пальчики. Надо его с чисткой брать, значит. Надо сделать электричество. А? Да? Барабан. Из досок. Гвоздями. Пюре сразу. Картошку обдирала. Так сделай. В чем проблема-то? Пока Леша готовит с мальчишками ужин, мне разрешили заняться ногтями. Буду делать себе маникюр. Что, уже почистили? Да. Только сейчас будем крутить. Да? Ну идите, крошите. Ужин готов. Мы решили поужинать сегодня перед телевизором. Смотрим фильм. Всем приятного аппетита.